Подборка новостей, армейского юмора и даже поэзии. Военные на передовой теперь получают газету ⁇ Народная армия ⁇ Первую передвижную типографию развернули в штабе АТО в Донецкой области. Распространяют тираж даже на самых отдаленных участках фронта. Как производят военно-полевую прессу и чем собираются удивить читателей в свежем выпуске узнавали корреспонденты событий. Первые экземпляры военно-полевого спецвыпуска газеты «Народная армия» выходят в свет в небольшом фургоне и редакция, и типография. Из типографии офицеры развозят газеты по блокпостам и позициям военных. Бойцы быстро разбирают все экземпляры. Звичайно, тут конкретно написано. Не я там на десяти сторінках, так и быстренько, пять хвилин найдется. За три километра от вражеских позиций под Дебальцевым военно-полевая газета – единственный источник информации. Ну, газета нужна узнать последние новости, которые есть. Бо новостей практически не часто узнаем. Кроме новостей, юмористическая и культурные рубрики. Один из авторов – бывший учитель русского языка из Закарпатья. Прямо в окопах написал стихи для народной армии. Поэта фронтовика мы встретили в местной больнице, где он восстанавливает свое здоровье. У нас у всех здесь миссия святая, и по-другому не смогли бы не смогли мы жить. Вместе с газетой на передовую доставили и детские рисунки. Спасибо за то, что поддерживают нас все это время, не забывают, поддерживают моральный дух думаю, что детки, держитесь, скоро будем дома. Ждем мира. Это первая в Украине мобильная армейская типография. За неимением спецоборудования печатают газету более затратным способом на принтере. Мы в майбутньому спробуем дещо оптимизировать наш технический парк с точки зрения выпуска газеты типографии уже верстают свежий номер. О чем он будет, редакция держит в секрете. Но журналисты обещают, вскоре порадуют читателей солдатским фольклором и анекдотами про Путина. Из Донецкой области Алексей Куделя, Сергей Мос, События, Канал Украина.